Главные события уходящей пятницы, 8 августа, в материалах наших корреспондентов. Это итоги дня. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о темах. 36 стран, 90 деловых сессий и сотрудничество как основная цель. Расскажем, чем запомнится Восточный экономический форум этого года. Якутск переходит на индексную систему оценки теплоснабжения. Узнаем, как теперь будут выдаваться паспорта и акты готовности. 2 новых вертолета пополнили парк воздушных судов полярных авиалиний. Один из бортов при этом получил имя «100 лет авиации Якутии». Более 43 тысяч заявлений подали вузы на территории Якутии. Накануне завершился основной этап зачисления. 85 лет качества и традиций якутских хлебокомбината. Одно из важнейших предприятий республики отмечает свой юбилей. В сентябре во Владивостоке состоится 10-й юбилейный Восточный экономический форум. Ожидается, что в нем примут участие порядка 6 тысяч человек. Уже сейчас география участников охватывает 36 стран и территорий. Основная тема – Дальний Восток, сотрудничество во имя мира и процветания. Всего в деловой программе более 90 сессий. В рамках мероприятий планируется проведение форума креативных индустрий, международного форума «День Сокола», молодежного форума «День будущего», международной конференции АТС в сфере высшего образования, а также конференции Российского исторического общества. В программу форума войдут бизнес-диалоги с предпринимателями из Китая, Индии, Таиланда, Мьянмы и стран АСЕАН. Сегодня Дальний Восток выполняет особую роль. Он становится транзитной территорией России на рынке Азиатско-Тихоокеанского региона. Для того, чтобы эту роль выполнить, для того, чтобы с этой задачей справиться, нам еще многое придется сделать. Начнем с того, что нам придется серьезно позаниматься энергетикой. В связи с планируемым расширением Высшей школы музыки, связанным со строительством нового здания, глава Якутии Айсан Николаев поручил разработать план дальнейшего развития учебного заведения. Такое заявление он сделал по итогам рабочей встречи с ректором образовательного учреждения Надеждой Зайковой. В ходе встречи также обсудили вопросы реализации второго этапа строительства нового комплекса для школы и исполнения протокольных поручений президента Российской Федерации Владимира Путина. В настоящий момент готово перекрытие между первым и вторым этажом. Также ведутся подготовительные работы для строительства спортивной площадки во дворе и бетонирования основы под технологические емкости. В Якутске проверили ход капитального ремонта в многоквартирных домах. Какие адреса посетила комиссия, узнаем из материала далее. Срок завершения всех работ по капитальному ремонту 29 августа до начала отопительного сезона. В таких жизненно важных обновлениях главное качество, поэтому контроль производится комиссией 2 раза в неделю. К примеру, в домах по адресу Чернышевского 8 и 8/1 производился ремонт водоснабжения и водоотведения. Готовность 95%, все работы сделаны. Производится устранение выявленных недостатков и замечаний. Бывают проблемные вопросы, связанные с доступом в квартиры многоквартирных домов, потому что понятно, что люди в летнее время и бывают и в отпусках, и не всегда получается приступить к работам своевременно. Есть вопросы, связанные с оплатой за капитальный ремонт. Пользуясь случаем, хотелось бы попросить жителей своевременно оплачивать за потребленные коммунальные ресурсы. К сожалению, дебиторская задолженность по республике очень большая, и по категории населения задолженность составляет порядка 7 миллиардов рублей. По улице Федора Попова, 10 ведется ремонт фундамента. В настоящее время производится демонтаж защитного слоя свай и устройства подстилающего слоя отмостки, который отвечает за надежность и долговечность фундамента. Готовность объекта 45%. Ремонт системы теплоснабжения производят в многоквартирном доме по Дзержинского, 21. Это замена магистральных труб, сборка узла ввода. Завершен монтаж труб в квартирах. Готовность 40%. В целом активные работы ведутся по всей Якутии. С подрядными организациями заключено 59 многоквартирных домов по республике. Это по инженерным системам теплоснабжения. Из них 19 контрактов заключено в городе Якутске. Ведется особый контроль. И помимо этого, в целом по Якутску в 9 домах ведется усиленная работа по теплу. Вот. И сроки у нас конец августа, чтобы запустить тепло в начале сентября. Да, мы успеваем, стараемся.
В текущем году запланирован капитальный ремонт в 245 многоквартирных домах республики по 522 видам работ. Из них контракты заключены в 118 домах. На сегодня полностью завершен и принят ремонт в 9 домах. Власий Сергеев, Марферина Алексеева, Джилустан Иннокентьев, Якутск. Тем временем Якутск переходит на индексную систему оценки теплоснабжения. С 1 марта этого года вступил в силу приказ Министерства энергетики, утверждающий новые правила оценки готовности потребителей тепловой энергии к отопительному сезону. Какие именно нововведения внесены и какие сроки должны быть соблюдены, знает Камила Михайлова. Паспорта и акты готовности теперь выдаются на основе расчета индексов готовности по оценочным листам. Для оформления паспорта необходимо предоставить пакет документов в территориальные органы управления, которые подготовят оценочные листы и направят их в единую теплоснабжающую организацию. Комиссия окружной администрации города Якутска по проведению оценки обеспечения готовности к отопительному периоду 2025-2026 года проводит свою работу, а именно проверка теплоснабжающих организаций, проверка потребителей тепловой энергии. Оценка обеспечения готовности к отопительному периоду проводится с 11 августа 2025 года по 1 сентября 2025 года для потребителей тепловой энергии и с 11 августа 2025 года по 25 сентября для теплоснабжающих организаций. Ключевая задача подготовительных работ заключается в том, чтобы в установленные сроки выполнить все необходимые работы по обеспечению бесперебойной работы системы отопления, исключения или минимизации возникновения аварийных ситуаций. Подготовка – это же не только промывка системы отопления, это проведение комплекса работ, в том числе, которые мы отрабатываем в связке с окружной администрацией города Якутска и ресурсоснабжающими организациями. И это, как я сказал, комплекс работ, в том числе это ремонт кровли, теплоизоляционные работы, водоотведение, канализация и так далее. То есть это не процесс физический, он в любом случае не поменялся, только по документарному. На основании оценки теплоснабжающей организации комиссия штаба окружной администрации города Якутска примет решение о выдаче паспорта готовности или заключения акта по имеющимся замечаниям. Документы должны быть представлены комиссии не позднее, чем за 5 рабочих дней до даты проверки, установленной графиком. Камила Михайлова, Станислав Потапов, Якутск. Более 70 домов и необходимой социальной инфраструктуры строятся в столице по проекту комплексного развития территорий на Дальнем Востоке. Проект финансируется Банком Дом РФ при участии правительства региона и Республиканского ипотечного агентства. Главная цель – обновить городскую среду, построить новые жилые кварталы и переселить граждан из аварийного жилья. Все подробности знает моя коллега Марферина Алексеева. За последние 3 года в Якутии активно реализуются проекты комплексного развития территорий. Проекты эффективны и направлены на улучшение качества жизни населения, развитие социальной и транспортной инфраструктуры и обеспечение круглогодичной транспортной доступности. Наглядный пример реализации – это строительство микрорайона «Спортивный». В новые дома переселяют жителей аварийных многоквартирных домов, в частности, из 17-го квартала. В прошлом году 11 домов расселили. Сегодня продолжается расселение, и мы совместно с акционерным обществом РИА и с Банком Дом РФ договорились о опережающем финансировании сублимита на расселение на 1,5 миллиарда, на который сейчас уже тоже 11 домов проработки находятся. И по итогам этого года именно в этом квартале будет расселено порядка 22, накопительным итогом, на общую площадь более 12 тысяч квадратных метров аварийного жилья. Якутия – одна из надежнейших партнеров Дом.РФ на Дальнем Востоке. Банком финансируется не только строительство жилищного фонда республики, но и разработка мастер-планов Якутска и Нерюнгри, агломерации Тиксинайба, строительство гостиницы, национального бренда и многое другое. Якутия входит в топ-2 регионов округа по градостроительному потенциалу, свыше 1,5 миллиона квадратных метров. В Якутске мы совместно с группой компании РИА реализуем 2 крупных проекта КРТ на 561 тысячу квадратных метров. Это более 45 домов, объекты социальной инфраструктуры и главное переселение жителей из ветхого и аварийного жилья. Это пример эффективного партнерства региона, бизнеса и банка.
Важно отметить, что вся работа проводится комплексно. Это не просто жилые дома, продумана вся инфраструктура. Строятся детские сады, школы и поликлиники. К примеру, сегодня на финальном этапе ввод в эксплуатацию детского сада в микрорайоне Спортивный. Так как это комплексное развитие территории, в данной территории у нас предусмотрено будет 2 школы. Либо 2 школы, либо одна, но на 1100 мест. 2 детских сада. Один детский сад уже на 240 мест, он уже практически сдан. Мы прямо ждем, не дождемся. Это при поддержке республики данный детский сад построен. И также помимо детских садов и школ у нас предусмотрены спорткомплекс, который также уже сейчас в настоящее время спроектирован и скоро начнется уже его физически построить. В Дальневосточном федеральном округе банк Дом.РФ занимает 2-е место по количеству и площади финансируемых проектов. По итогам первого квартала этого года портфель проектного финансирования жилищного строительства банка в округе составил 560 миллиардов рублей. В Якутии финансируется 1 миллион 600 тысяч квадратных метров жилья. Марферина Алексеева, Станислав Потапов, Якутск. Экипаж авиакомпании «Полярные авиалинии» получил 2 новых вертолета Ми-8 из Казанского вертолетного завода. Символично, что техника приобретена для юбилейной для якутской авиации год. На презентации вертолетов побывала наша съемочная группа. Буквально вчера прибыли 2 таких новых отечественных многоцелевых вертолета. Одному из крылатых тружеников неба присвоено гордое имя «100 лет авиации Якутии». Очень хорошая техника, очень хорошо себя показывает в зимних условиях. Техсостав доволен. Техник авиакомпании Константин Закуркин с удовольствием демонстрирует новое судно. Он не скрывает радости. Еще бы, ведь каждая новая воздушная техника – большая радость для всех якутян. В первую очередь это сотни спасенных жизней, тонны завезенных грузов и несчетное количество потушенных лесных пожаров. У меня есть допуска на оперативные виды обслуживания Ми-8Т, НТВ. И я, собственно говоря, и буду эксплуатировать в дальнейшем эту технику. Новые воздушные суда приобретены в рамках федеральной программы по договору с государственной лизинговой компанией. Теперь в предприятии насчитывается 6 таких вертолетов. Вертолеты Ми-8 МТВ доказали свою эффективность в условиях Крайнего Севера за счет улучшенных летно-технических характеристик, по дальности полетов, тяговооруженности двигателей, увеличенной грузоподъемности и хорошей противооборонительной системы. Такой вертолет может взять на борт до 4 тонн груза. Максимальная вместимость – 22 человека, включая 3 членов экипажа. Судно может летать со скоростью до 250 км в час. Длительность же полета этой модели увеличена за счет дополнительных топливных баков. Из многофункциональных вертолетов это лучший вертолет. На нем установлены лучшие двигатели на сегодняшний день. Таких двигателей нет ни у американцев по такой эффективности, такой мощности. Нет ни у европейцев. Весь мир нам завидует, что у нас такие вот движки есть и такой вертолет. Винтокрылые машины применяются в широком спектре авиационных работ. С их помощью выполняются срочные санитарные задания, социально значимые пассажирские перевозки, тушение лесных пожаров, поиски и спасение граждан. Несмотря на тяжелую экономическую ситуацию, на ограниченность количества техники, благодаря главе республики, работе самой авиакомпании, профильного министерства правительства, мы добились того, чтобы 2 техники уже пришли, пополнили парк вертолетной техники мощной. Их у нас ограниченное количество. И уверен, что они будут достойно служить. Поставка новой техники повысит надежность воздушного сообщения в труднодоступных районах республики, где авиатехника зачастую является единственным круглогодичным транспортом. Виктория Готовцева, Джулустан Иннокентьев, Маган. Алроса масштабирует систему преемственности в этом году. Пилотный проект запустили в 2020-м на 10 площадках компании. Подробности далее. Алроса масштабирует систему преемственности, увеличивая количество должностей, которые защищает кадровый резерв. Пилотный проект запустили в 2020 году на 10 площадках компании. К концу прошлого года 23% преемников назначили на управленческие должности, а более 70% руководителей находятся под защитой резерва. С 2023 года к системе присоединились первые подчиненные генерального директора ТОП-25. А в этом году систему масштабировали на должности ТОП-100, которые находятся в подчинении лидеров ТОП-25.
Отбор был, на мой взгляд, максимально прозрачным и объективным. Сотрудники могли либо сами заявить себя о своей готовности, да, расти, либо их могли номинировать руководители. И вот здесь хочется подчеркнуть, что абсолютно любой сотрудник компании, он мог заявить о своем желании занять ту или иную ключевую должность. Чтобы доказать свои навыки и готовность вести компанию вперед, кандидаты проходили тестирование и интервью, где проверяли их лидерские компетенции, умение видеть общую картину, создавать ценность, справляться с изменениями и вести деловое общение. В условиях дефицита кадров задача программы преемственности Алроса – взращивать таланты внутри компании и передавать им знания, опыт и навыки от одного руководителя к другому. 7 августа завершился основной этап зачисления в вузы на территории региона. По опубликованным спискам на бюджетные места зачислены 2980 человек. Наибольшее число заявлений подали, как и в предыдущие годы, по медицинским специальностям, по отдельным направлениям гуманитарного профиля, а также инженерно-техническим направлениям. На сегодня число вакантных бюджетных мест для зачисления на дополнительном этапе по программам бакалавриата и специалитета по вузам составляет 135 мест. 85 лет качества и традиций якутский хлебокомбинат, одно из важнейших предприятий республики, отмечает свой юбилей. За эти годы он изготовил почти 1 миллиард буханок хлеба и стал настоящим символом стабильности, качества и неотъемлемой части жизни каждого якутянина. Сегодня на предприятии работают более 400 специалистов, которые не только хранят славные традиции, но и активно внедряют современные технологии, расширяют ассортимент и постоянно работают над качеством выпускаемой продукции. Миссия у вас очень важная, и в годы создания предприятия, когда из ряда разрозненных хлебопекарен был создан в 1940 году это важное предприятие, по сути, которое является и на сегодня стратегическим, обеспечивая хлебом не только город Якутск, но и многие окрестности, и наши жители, конечно, историю хлебокомбината не все знают, но все знают, что такое предприятие у нас есть, и очень уважают труд каждого его работника. В Ленском краеведческом музее прошла встреча с участниками археолого-краеведческой экспедиции «Возрождение». 17 июля по 5 августа юные исследователи под руководством директора Николая Кирьянова вели раскопки многослойной стоянки Усню и обнаружили уникальные артефакты прошлого. Среди находок, например, наконечники, стрелы, копии, фрагменты керамики и многое другое. Некоторые предметы и вовсе относятся к XIV веку. Эти открытия помогут лучше понять быт и культуру древних жителей Якутии. Дело в том, что у нас все это выходит за рамки такого развлекательного междусобойчика, когда мы собрали школьников и пошли в лес, и просто интересно пообщались с детьми, провели какое-то время. И вот эта форма работы, которая начинается, даже восприятие детей как развлечение, поехали в лес до большого расстояния, в конце концов превращается в довольно сложную, иногда физически трудную систему выстраивать взаимоотношения с людьми разного возраста. И вот наше предложение переформатировать вообще подход в отношении этих памятников и на уровне не полупартизанском, а на уровне серьезном методическом, административном уровне серьезном, организационном серьезном уровне организовать у нас не просто экспедицию Возрождения, допустим, а целое движение школьной археологии. И в продолжении темы хорошо сохранившийся наконечник гарпуна берникирского типа нашли участники морской археологической экспедиции во время исследования неэскимосских жилищ на острове Четырехстолбовом на территории государственного природного заповедника Медвежьи острова в Нижнеколымском районе Якутии в акватории Восточно-Сибирского моря. Кроме костяного наконечника гарпуна, в ходе обследования жилищ на острове исследователи также обнаружили и большое количество других артефактов. Например, фрагменты керамических сосудов, каменные орудия, деревянные предметы и кожаные изделия. Последние, по словам ученых, сложно обнаружить в других местах Якутии. Органика хорошо сохраняется только в условиях Арктики. Мобильная бригада офтальмологов из Якутска вернула зрение 75 нерюнгринцам. Специалисты глазной больницы выезжают оказать помощь пациентам в труднодоступных населенных пунктах. Такие десанты проводятся по заявкам районных больниц, где нет оперирующих офтальмологов. Офтальмологическая бригада, которая состоит из 2 хирургов и медсестры, второй день не отходит от операционного стола. За эти дни к врачам обратились 75 пациентов с различными заболеваниями глаз.
Сейчас проводится здесь катаракта и интравитральное введение ингибитора ангиогенеза. То есть такими заболеваниями, как уже сказал, по катаракте, и также заболевания сетчатки. Это как диабет, различные макулярные отеки, возрастная макулярная дегенерация. Работа в Нирингре ведется 3 дня. Первый день – осмотр пациентов, расчет линзы, подбор препаратов. И 2 дня непосредственно на операции. Многие пациенты, которые столкнулись с такой проблемой, как катаракта, уже знают, что в Нирингре 2 раза в год работает выездная бригада офтальмологов. Есть даже те, кто уже сделал операцию на 1 глаз и обращаются, чтобы сделать операцию на 2 глаз. Поэтому во время работы специалистов глазной клиники в Нирингре всегда большие очереди. Один из таких пациентов – Анатолий Клименко. Отмечает, что после успешно проведенной операции выездными офтальмологами заметно улучшилось зрение, здоровье и настроение. Операция прошла отлично. И видеть стал, как народился наново. Да. Так что пусть люди лечат глаза. Это очень хорошо. Операции проводятся по направлению от местных офтальмологов, которые наблюдают пациентов в течение года. Перед операцией сдают все анализы и проходят обследование. Я пришла тоже с катарактой, пришла к офтальмологу, и мне сказали, что можно сделать здесь операцию. Но я иду первый раз, конечно, у меня страх есть, но так как отзывы очень хорошие, положительные, поэтому решила сделать операцию. Все оборудование и расходные материалы выездные офтальмологи привозят с собой. Выездная помощь позволяет нирингринцам бесплатно получить необходимую медицинскую помощь на месте, не выезжая в другие города. И благодаря такому сотрудничеству каждый год в Нирингре проводится более 100 операций по удалению катаракты. Ирина Жданова, Андрей Гаянов, Нирингри. В Республиканском социально-оздоровительном центре комплексной реабилитации инвалидов имени Степанова провели мероприятие для пациентов. В театральной постановке показали знакомые всем мотивы комедии Семена Ермолаева и сценку, где актерами выступили подопечные, попробовавшие себя в новом амплуа. С 22 года учреждение работает в том числе и с участниками специальной военной операции. На данный момент реабилитацию прошло 478 бойцов и 470 членов их семей. В центре работают врачи узкой направленности, психологи и даже культ-организатор, который занимается подготовкой различных мероприятий. В нашем центре работает культ-организатор, который активно проводит социокультурную реабилитацию, открывает таланты, да, так скажем, среди получателей социальных услуг. Бывает концерт, устраивает концерты силами получателей социальных услуг, силами наших работников. Очень много артистов вне с города приходят, волонтеры приходят тоже, концерт устраивают. В Якутске продолжается республиканский чемпионат по баскетболу 3 на 3 в рамках всероссийских массовых соревнований «Оранжевый мяч». На протяжении 2 дней спортсмены боролись за место в финал, который состоится уже завтра. В чемпионате принимает участие порядка 160 человек, представляющих команды в 8 возрастных категориях, от детских до ветеранских. За звание лучших борются 40 коллективов, в составе которых игроки и тренеры и представители. Отмечу, летний сезон в Якутске насыщен спортивными мероприятиями разного уровня. Период лета с июня по август у нас достаточно много мероприятий по баскетболу 3 на 3 проходит, как и масштабные. Это уже 3-й турнир. Проводим вот на Комсомольской площади. В эти дни у нас, получается, проходит по всем категориям. И самая большая категория – это мужчины, где 16 команд. Там вот проходят настоящие бои, которые вот за выход в финалы, полуфиналы. Там по-настоящему хорошие матчи будут. Таким увидели этот день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. До встречи.